Добрый вечер. всем. Дякую. Давайте Спасибо. Добрый вечер. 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 Добрый журналистов. Добрый вечер. поздравить вечер. болельщиков, поздравить Добрый поздравить наших вечер. Добрый этой. Добрый непростой, но заслуженная победа. Я считаю, мы сегодня выиграли по делу. вот. Но игра была очень-очень и очень непроста для нас. Первый тайм получился напряженный, все-таки надо отдать должное Зарезаря. очень приличная команда. И она не зря находится в верхней части турнирной таблицы. И сегодняшняя игра тоже показала, что они сюда проехали не на прогулку. Первый тайм немножко сумбурный был, но... По ходу мы контролировали игру, мы сегодня играли дисциплинированно, мы кое о чем с ребятам договаривались, и я рад э, то, что они выполнили то, что, о чем мы договаривались. В первом тайме забили мяч, на... во втором тайме мы видели, что мы не сели, мы не отбивались, мы продолжали гнуть свою линию, мы в перерыве попросили ребят, чтобы они играли агрессивнее, чтобы они э, гнули свою линию, чтобы они продолжали атаковать и что, что, и воплотилось в ГОЛ. Я благодарен ребятам за игру, я э, рад, я удовлетворен действиями сегодня наших ребят. Давайте перейдем до запитань. Ваше запитание, будь Нам надо еще, у нас не закончился еще этот сезон, у нас две тяжелые игры. У нас Киевская Динамо следующий тур и потом Олимпик. И о следующем сезоне пока рано говорить, хотя мы уже работаем и работаем и по сборам, и по всем остальным направлениям. Мы не хотим бежать впереди поезда, у нас две важных, очень важных игры для нас. <говорит> Ну, вы знаете, я не хочу сказать, что мы переигрывали очень сильно в первом тайме, но мы создали там несколько моментов, полумоментов. И я не могу, я, я могу отвечать за свою команду. Я, мы хотели забить, мы его забили этот мяч. Поэтому, кому что не нравится, я не знаю. Мы все равно... Настраивались мы, готовились к этой игре. И мяч в сетке для нас это очень важно. И во втором тайме тоже создали ряд моментов. И забили тоже прекрасный гол. Я не могу сказать, что он не заслуженный. Я все-таки за свою команду. Я думаю, что он заслуженный. Дякую вам. Спасибо, всего доброго.